Горит костер, приходят греться люди, берут тепло и свет и дальше в путь. Костер отдаст с него и не убудет. Он рад, что дал возможность отдохнуть. Пришли другие, взяли пару щепок, чтоб факелы потухшие зажечь. Костер все так же ярок, так же крепок, осветит площадь, разогреет печь. Пришла толпа на свет, и треск задорный, задумал каждый по полену взять. Костер разобран и потух бесспорно, не просто будет снова воспылать. Но вновь дрова подкинуты из пепла, от мелкой искры огонек возник. Опять костер, источник жара света, опять для жаждущих тепла родник. Случайный пилигрим поставил лагерь вокруг костра и жил его теплом. На много лет в костер забросил якорь и разбросал, покинув сапогом. Костер из головешек собирался и раздувался из последних сил. Ночами одиноким оставался, никто не шел, да он и не светил. Костер теперь горит внутри камина, и жар его решеткой огражден. Он сделал сам себя своей рутиной, теперь от расхищения защищен. Не отдавайте людям и полена, ни щепки не дарите на расхват. Гребут горящих в суете и лени, не увеличишь так тепла охват. Потухнешь, береги материалы, дари свою энергию теплом. И светом жизни времени так мало. Храни себя, не пеплом, будь костром.